прозвучал в вашем сердце голос небес. Он сегодня еще раз прозвучал в вашем сердце голос небес. Христос стучит в сердце твое и мое. Он знает, как грустно там жить без Него. Открой ему сердце, чтоб он мог войти в тот край, где блаженство, чтоб мог привести. Давайте не будем мы от Господа прятать душу свою. Отворим двери сердца, Он вольет нашу душу